Ой, şulemit, şulemit, marleşme daleştemin, puleşme da, izleşme da, zarnia звешлешме да. Это стилизованная куала, куала – место моления удмуртов, место, где они молились и готовили пищу. Да, вот здесь, видите, крыша уже закрыта, но предполагалось, что в центре есть пространство, звезды, посередине костер, живой огонь. И вот соединение с природой, с жизнью. И мне просто очень нравится здесь петь, потому что акустика другая, звучание другое. Чувствуется здесь по-другому немного. Кажется, здесь нет леса, здесь прямо нет травы, да, вот в этом деревянном строении, но ощущение полного контакта с землей. И есть такая легенда о девушке Айкай. Якобы в тех местах не было холмов, дули сильные ветра, посевы уносились, и народ оставался без еды. И тогда эта девушка Айкай взмолилась Иньмару, попросила, чтобы народ был сытый, богатый. И тогда Иньмар превратил ее в гору. Вот эта легенда, а я почему-то плачу. Но это как-то очень тоже близко. Она стала просто холмом, и у нас буквально холмы, которые защищают наше пространство от ветров. Сетсутеркадик синьосыдайкай, сетсутеркадик синьосыдайкай, гордна меркадик бамьосыдайкай, гордна меркадик бамьосыдайкай. Это манжетка. Я называю манжетку ловцом небесных алмазов. Потому что когда накапливается туда вода и роса, это просто божественно. Не знаю, мне не нужно ходить в картинную галерею, ездить куда-то далеко. Я просто выхожу в лес, и я как будто целое путешествие для меня. Вот эти цветочки можно есть. Ну хотя бы 6 цветков в день. Пока сейчас самый сезон. Ешьте на здоровье. В наших магазинах нет ни одного товара, продукта, который бы имел вот такую пользу, которая есть. В одуванчике, в манжетке. Ну вот что рядом растет? Вот да? манжетка. В пырее, да? Ну нет такого продукта, и оно там не продается ни за какие деньги. Но это растет вот здесь. Я знаю, что в Европе высаживают специально в теплицах одуванчик. Вы можете себе представить, чтобы в Удмуртии сажали одуванчик специально? Да в голову никому такое не придет. Вот просто для меня это какое-то вот волшебство. Просто визуально даже сама структура полевого хвоща. Вот симметрия, гармония, совершенство. Вот смотришь и думаешь, разве я как человек могу это придумать? Меня просто восхищает. И я чувствую в этом просто любовь Божию, благодать Божию через травы. Вот у кого-то через другие интересы, а меня вот через травы. Этнографами принято считать, что удмурты – это лесной народ. Удмурты жили вообще в окружении леса, поэтому куда он шел в первую очередь? Конечно же, в лес. Он ловил там и дичь, скажем, и зверей, и ягоды собирал. Человек всегда считал себя частью природы. Лес для него – это как отдельный храм, где он мог обращаться к природе, обращаться к богам, просто быть один на один и при этом получать энергию. Раньше ведь были такие святые места, куда ходили удмурты молиться.
молиться, обращаться к потустороннему миру, обращаться к духам умерших предков, обращаться к богам. И они знали, к какому дереву идти молиться. И вот это вот места, святые места, которые сохранились до сих пор ведь есть такая вера, что и поверье, что на этих местах нельзя трогать деревья, не ломать, не рубить, потому что иначе человеку будет плохо. Накладывались довольно жесткие ограничения на места сбора. Собирать лекарственные и пищевые растения нельзя было рядом с дорогами. В тех местах, где когда-то стояли дома, рядом с кладбищами и на территории кладбищ, в священных местах, где проводились моления, и, кроме того, непосредственно на берегу рек. Здесь сохраняется очень древнее представление удмуртов о переселении души, когда человек умирал, и душа путешествовала в потусторонний мир вдоль реки, когда душа могла вселиться в растения, которые растут вдоль реки. Отсюда и название ольхи – лулпу, то есть дерево, имеющее душу. После того, как дерево срубают, проходит минут 10-15, и древесина на глазах начинает краснеть, как будто бы выделяется кровь. В лес, конечно же, человек шел и с надеждой, и с опаской определенной, и выходил оттуда с благодарностью, потому что лес и одаривал, лес и отбирал. Приходя в лес, например, приносили хлеб, оставляли кусочек хлеба. Уходя из леса, тоже могли оставить небольшой кусочек хлеба, либо в последние годы уже это какую-то конфету, что-то, какую-то вкусность. Благодарю тебя, любимая земля. Благодарю тебя, любимая земля. Это лобазник вязолистный, либо таволга вязолистная. Противовоспалительное действие у нее. А у нас так или иначе в организме все равно где-то воспалительный процесс хронически идет. Желчегонный, мочегонный, для улучшения работы поджелудочной железы. При всех гепатитах, а значит, влияет на печень. А вот танитатан больше камфоразенес, Ага. а татан больше кияркать. Вот тут огурцами пахнет, а вот тут камфорой. Вот посмотрите, я вот растения сравниваю с людьми. Вот с одной стороны вот посмотрите, тут одна сторона. Вот так посмотрите, это вот так. Вы в эту сторону видите. Мгм. Просто то вот так. Вот как в человеке все разное. Как игрушка, калейдоскоп, все разное. Так и у человека все разное. С одной Ну да. стороны так, с другой так. А внутри-то еще вообще Да, другое. да. А внутри химический состав какой, когда вау, да там столько всего. Ой, тела, но Пришло это через маму. Мама очень любит растения, собирает их. Но любовь это не зародилась сразу, потому что я ходила за мамой ребенком. Она собирала ягоды, а я не находила их. Она собирала грибы, я не находила их. Я сердилась, говорила, пойдем скорее домой. А вот потом постепенно что-то случилось. Я стала ходить в лес, успокаиваться там. Прыгала, бегала, танцевала, пела, плакала. Все там было. Просто открывалась такая, какая я есть. И вот пришло это чувствование. Я увидела, и я буквально так проживаю, что травы живые. Этому платью свыше 100 лет. Это льняное платье, фартук шелковый. И когда я его одела, я в нем встречаю гостей. У меня было ощущение, что это для меня. И соткала его тоже Ольга. Но называли ее в народе Камей. Это бабушка моего супруга Николая Трофимовича. Я взяла эти, помню, платья.